танцует все. все. все, все. Здорово, Кустрыма! Здоровенькие! Что вы делаете? Обряди вам, милый я пью. Умните! Ребята, ребята, остановитесь! Остановитесь, что же вы делаете? У нас же семейное шоу, а? Ребята, ну! Ух ты! Давайте поприветствуем молодоженов Илона и Рома! Спасибо вам, а также оплески автору этого жития радостного модерну Раду клитару. Ну что ж, пришло время узнать, как оценили гуляния на вашей свадьбе наши почетные гости. Франциско, прошу. Я зазвичай виступаю величезним прихильником радової хореографії. Я вважаю, що він надзвичайний геній, але я не можу сприймати це без кумедного відчуття. Ви віддалися хореографії як слід артистично, але мені важко було сприймати цей номер, тим не менше. Ви мені обоє до вподоби. Ви знаєте, але якось я. не насолодився, не втішився. Це скидалось на пародію, на жаль. Эх, Франциска, не понимаешь ты, что такое настоящая русская свадьба. Я как-нибудь тебя свожу, я уверен, мы с тобой уйдем оттуда только на третий день. Таню, я точно знаю, что ты маешь знать, что такое российское веселье. Хм. Очень непредсказуемую работу вы показали. Очень тонко, очень интересно, затейливо. Как русские кренделя, как русские узоры, как русская душа. И вы знаете, свадьбу мы отгуляли, в следующий раз будем гулять победу по победу. Дякуємо. Якщо ви не хочете зіпсувати медовий місяць цій прекрасній парі, підтримайте Ілону і Рому. Телефонуйте за номером 0900-102-107 або ж насилайте смс цифрою 07 на номер 7888.